Байден вам вливал деньги, давал вам на того, что натравливал, на Россию. Uh -huh. А Байден когда стал президентом? Он был президентом, да. Когда? Здрасте. Ну привет, разведка. Как зовут, откуда вы? Меня Алексей. Константин, я из Запорожья. Алексей, Россия. А как-то более конкретнее. Ну Алексей, Россия. Что, Конкретнее, где, откуда, вы с какой части? Россия. Часть она Зачем? Интересно. Я могу сказать: секретная часть. Секретная, секретная, ч... секретная как? часть. Секретная часть. Такая же, у тебя, на плане, только другая. Ну, я сказал Запорожье. Ну, что я здесь секретная? Ну, Россия. Ну, понятно. Боитесь, можете не говорить. Кто не Виноват войне Россия и Украина. Я рассказываю. Зачем таким как ты рассказывать? Кто виноват в войне? Россия и Украина. Кто виноват? Байден. Байден? Конечно. Что сделал Байден? Ну, Долбанил денег нахуй. Идать Украине. И, и правительство и это все. Народ смотрю взял. Ну всегда украинцы, россияне были всегда братьями. Да, пока мы с вами не напали на нас. Ну, братьями мы не были, но мы не воевали. Пока по, по вы на нас не напали. По какой по причине? Байдан, вспомним Байдад, когда у вас нелегитимная власть пришла к власти. Вспомните 93-й год. Ну, давай переворот Москвы. Давай вспомним, когда Хрущев в, присоединил э, Крым к Украине. Хрущев никакого отношения к этим документам давай не имеет. вспомним в. вообще древнюю историю, когда Украина Почти, была... Почти. В... А, а смысл? А смысл? Давай вспомним. Вот я о чем говорю. Смысл. Ну, так я же задал вопрос. В чем виноват Байден? чем? Что, что денег вас вливал до да хера? Так и в вас 18 О, миллионов Америка вливала. нам вливал деньги. Угу. Байден в Россию вливал. Не денег. Байден, Америка в целом. Америка вливала. Угу. Какие деньги в России? Ну вливали? так же как нам дали 5, а вам дали 18 миллиардов. Америка двух свой отдавала, а мы свой одного Еще, а еще а вам давали ножки Буша. Помните? Ну, это потому что ножки Буша это была помощь. Ну вот, угодно. ну вот, вам не деньгами давали, а едой, потому а что, что вы с голода было? пухли там. Так, За развал... так в чем же виноват Байден? За развал СССР это была просто мста, и дальше что? Чья мста? Мзда была, а, мзда? да. А, а, какой же, а какой же тогда, как, где же связь, вот эта между э, развалом Советского Союза и виной Байдена? Так Байден развязал войну и начал вас вливать Байден на нас напал. Байден вам вливал деньги, давал вам на того, что натравливал на Россию. Uh -huh. А Байден когда стал президентом? Uh -huh. Он был президентом, да. Когда? Ты что, не помнишь, что когда? Я спрашиваю, когда он стал президентом? Недавно он... был. Я, я тебе, что дат, должен помнить. Ну, конечно, вы же говорите, что он виноват в войне. Мне до дата нахуй не нужны. А как так тогда ты его обвиняешь в войне, если он тогда президентом не был. Так война началась из-за чего? Из-за из того, того, что вы. Из в связи с тем, что вы напали. Когда? В 2014 году. Совершенно верно. А в 14 году российских войск не было. даже как не было. В Крыму, да. вы, в, Крыму вы не, в Крыму вы не блокировали вооруженные силы Украины. Ты информацию свою обновил. В Крыму не блокировали вооруженные силы Украины. В Украине. Когда в Крыму относился, это был отдельный был отдельный остров, да? Там произошел... Крым никогда не был островом, тем более отдельным. Он был, я здесь еще раз говорю. Там были выборы, и люди выявили свою волю отсоединиться по вашей конституции, отсоединиться от Украины. Ничего общего, а то, что происходило в Крыму, не имеет с нашей Конституцией. Это было противозаконное действие. На, Я же народ... тебе, за... тебе задал вопрос, по какому праву вы зашли в Крым? Я Почему еще начали говорил... войну против Украины? Кто против Украины? Вооруженные силы Российской Федерации в ночь с 26 на 27 февраля покидают свои воинские части 22. и отправляются в Симферополь. 22 года или раньше? года. 2014, 2014 году не было получается войны. Путин врет? на территории Украины не было Путин России. лжет, скажи мне. Не было я было украинский. я Путин лжет. А когда приходил референдум? Подожди Россия... до референдума. Там... Подожди И про там... референдум. Отсоединение от Украины. Прокомментируй мне тогда вот это вот, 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 это, вот это вот его высказывание. Прокомментируй мне сейчас. Давай. Показывай. Это, это факт. Мы никогда его не скрывали. А наши вооруженные силы, прямо скажем, блокировали вооруженные силы Украины, расквартированные в Крыму. Что скажешь? Громче сделан, не слышу. От того, что а я громче сделаю, ты все равно не услышишь. Это тебе нужно тогда, сделать громче. Тогда, что -то, блядь. тебе нужно сделать я громче. Музыку включить, ты слышишь, да? Вот как ты, вот слушай. <laughs> что пели? Ты слышал? Что я слышал? Ты ничего не включил. Я включив музику, ти так і ти включив, я не слышав. Я тебе понял. Я тебе понял. Подожди, секунду. я тебе говорю. <свят> Давай, розвідка. Другі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Напишіть в коментарях свою думку або пропозицію. Мені цікаво, що ви думаєте.